Как ты думаешь, как одним словом можно назвать всех, кто здесь нарисован? Правильно, это птицы. Сегодня мы с тобой поговорим о птицах и попробуем выяснить, какие же особенности есть у птиц. Посмотри, что есть у всех птиц, которые здесь нарисованы. Правильно, у всех птиц обязательно есть крылья. Это очень важная особенность птиц. Бывают птицы, которые не летают, например, пингвины, страусы или птичка киви, но крылья у них все равно есть, хоть и очень маленькие. Посмотри, какую еще особенность можно выделить у птиц? Что такого есть у птиц и нет у других животных? Птицы покрыты перьями. Перья – это тоже особенность птиц. А еще у всех птиц обязательно есть клюв. И еще одна важная особенность птиц в том, что они откладывают яйца. Птица откладывает яйца, из которых потом выводятся птенцы. Итак, давай повторим с тобой еще раз, какие особенности есть у птиц. Во-первых, у всех птиц есть крылья. Во-вторых, у всех птиц есть перья. В-третьих, у всех птиц есть клюв. И четвертое, птицы откладывают яйца.